Сегодня с вами поговорим о лечении храпа. Храп – это в первую очередь дыхание. Дыхание нужно изменить, то есть улучшить. Для этого вам поможет подушка, которую вы можете смастерить сами, набив ее различной травой. Среди этой травы должна быть обязательно мелиса, мята. Но я вам рекомендую, есть такая пленочка ядра кедрового ореха. Сейчас в наши поля уже поступают такие подушки, и я вам рекомендую спать на них. И вы увидите, что со временем дыхание будет улучшено. Также используем аромамасла. Это ваши незримые помощники. Среди них мирра, кипарис, ель, кедр, мята и другие, которые вам